Здравствуйте, друзья! Пришла такая вот камера частично не рабочая, то есть э, все работает, а вот двигатель не тянул почему-то. Ну, я ее немножко подразобрал уже сейчас, буду собирать назад немножко. Ну, теперь она работает будет еще сейчас ее собрать до конца и она будет ехать к своему кинолюбителю крутится уже уже крутится все в порядке в общем я окончательно посадил ваши батарейки провод аккумуляторы с ними еще раз протестирую чтобы уже дать вам рабочую так все проверяем еще раз это у нас тест на батарейки тут в данном случае сейчас аккумулятор Я сейчас все по перепроверяю 4 это у нас off выключено и 18 кадров в секунду так зум он работал зум теле white он работал хорошо не тянул двигателем так как бы вот это все работало но ну, это не работало понятно тянул двигатель пришлось залезть внутрь поковыряться трошки и теперь она работает еще раз проверим что уже... так если будет видно там грейферный зуб примерно э, одних батареек хватает на 10 э, кинопленок. Ну, может и больше, но желательно менять. И одинаковые выставляете, потому что я вот смотрю, у вас здесь плюс, а это какая-то тоже, наверное, плюс, но какая-то японская или китайская, не пойму. Но, в общем, две такие, две такие. Следите за батарейками. 10 картриджей и все. И меняйте на следующие. Но эти ваши я посадил полностью, пока ковырял. И уже потом перешел на аккумуляторы. Не тянет даже зум вашей батарейки. Что еще, что еще. А, и не оставляйте их внутри, если не снимаете, чтобы он не окисывалось, не потекло. Ну тут все нормально, тут ничего не окислялось, но ну, на всякий случай это рекомендация так для всех. Потому что у меня, мне, например, одна кинокамера попалась, Canon, и там все затекло прям в схему и разъело. Так что вот такое вот бывает там, все заржавело, к сожалению. Вот эти вот неплохие батарейки брал, по-моему, в эпицентре я брал. Не помню уже. Ну, тоже неплохие, хорошие. но видно. Я их замучил все-таки. Так, теперь по характеристикам давайте я поясню. Значит, здесь у нас есть возможность устанавливать э, либо 25, либо 100. Э, кассету с, с чувствительностью 100 единиц, либо 25. То есть вот это, например, у нас... Идет как 32, она уже нажимает вот этот шты, шты, штыречек, и камера думает, что здесь 100 единиц. Ну, так как сейчас 25, в принципе, никто и не выпускает, ну, так что 100 единиц нормально будет. 50, думаю, тоже пойдет. 50 единиц и 200 будет конечно не дотянуто а чуть-чуть 50 будет немножко пережаренное. я бы вот снимал 50 либо 200 единиц и 100 это уже точно 100 это фомопан r100 это эктохром 100 вот такие вот кинопленки это для нее если что-то уже там то есть здесь 180 градусов обтюратор это примерно 1 40 1 36 ну, 1 40 выдержка вот от этого вот замеряете объект и от этого уже устанавливайте диафрагму вручную вручную в мануале если у вас 100 единиц то там не переживайте в авто включайте и можете снимать а если у вас немножечко другая кинопленка, 500, например, то уже пользуйтесь внешним экспонометром для замера экспозиции. И тогда у вас все будет хорошо. Так, что у нас по этой кинокамере? Это сингл-фрейм. Ну, одиночные кадры. если вы снимаете мультипликацию если если так тут ничего больше нет так это у нас 18 кадров в секунду это 24 это мы полностью выключаем интересно сингл работает тоже не работает. То есть в режиме OFF у нас не работает ничего. Ну и, видимо, экспонометр отключается, не будет батарейки садить. То есть вот в это положение. Тут единственное, что такие фиксаты, фиксации такие слабенькие, но они есть, но очень слабенькие фиксации вот, положений. При 18 примерно 1, 40. При 24 1 48, ну 1 50, грубо говоря, выдержка, если вы в мануале будете работать. Так, теперь что здесь? Slow motion, это где-то... Это у нас где-то 1 32, 36. Так, тест есть. Лампочка. Здесь э, дистанционный специальный нужен этот э, шнур для нее для дистанционного включения э, кинокамеры. Так, это у нас кнопочка backlight впереди. Вот эта кнопочка, она добавляет, как во всех кинокамерах, одну ступень экспозиции плюс, то есть больше открывает диафрагму. Это если вы снимаете человека на фоне светлого чего-то, да, небо там просто, ну не на фоне зелени, конечно, на фоне зелени она наоборот будет еще. А вот на фоне светлого чего-то снимаете человека. Кинокамера в автомате имеется в виду. Она будет стремиться к серому закрывать. И для того, чтобы открыть одну ступень, вы нажимаете эту кнопку во время съемки ну, левой, левой рукой. Правой снимаете, например, а левой нажимаете эту кнопочку, и тогда у вас на одну ступень. Ну, как по идее, это везде добавляется этот backlight, увеличить немножко фон одновременно и передний объект увеличится и не будет темным на фоне будет высветлен чуть-чуть что еще что еще 25 и 100 единиц мы это уже выяснили это у нас замок чтобы от случайного включения он вообще не нажимается фиксируется полностью в, в блокировки это у нас зум трансфокатор по старому по-советски <зум>, зум по по-нормальному резкость наводится вы приближаете полностью зум наводите на резкость после этого отдаляете но только сколько вам нужно чтобы была картинка четкая так никаких нет ничего больше что я могу еще сказать по этой кинокамере батарейки меняете каждые 10 картриджей э -э покупаете только щелочные, не солевые то есть те, на которых написано Alkaline это значит, щелочные батарейки регулировка по по зрению. Шестикратный зум. Вот оно, обозначение S600. Это значит шестерочка. Это, это у нас шестикратный зум. А еще, когда вы вкручиваете сюда есть такие винты специальные, да, под эту резьбу. Это для того, чтобы вы вывели фильтр. Сейчас, сейчас он введен. Вот этот вот штифтик отвечает за то, чтобы, что он выводится. Этот фильтр выводится из места, где находится, значит, между пленкой и объективом. Вот как здесь, смотрите, видите, да? Я вставляю кассетку, она ее толкает. Все, фильтра нет. На кассетах с, с по, значением буквой Т, там есть такой вырез вот в этом месте. И она ее не нажимает. И тогда вы можете спокойно снимать э, на улице. А если у вас... Это почему гнездо сделано? Для того, чтобы есть лампочки, да, вот галогенки вот для них шли. И вот вы, когда вкручиваете, фильтр выводится и для съемки на кинопленку для ламп накаливания там где обозначение т 500 т 200 т когда вы одеваете сюда галогенку то у вас фильтр автоматически выводится потому что уже компенсация не нужна потому что он и так как бы ну, более желтый как теплый свет 3 200 или 2 700 там ну, то есть примерно будет уже для такого типа пленки он приемлемый свет. Так что, ну, есть такие просто вот, как, типа, заглушечки, да, такие закручиваются болтик для того, чтобы вывести этот фильтр, даже если есть вырез. Такой вот, да. На некоторых кинокамерах он есть, выводится там, то есть в положении лампочка это он выведен, а в положении солнышко он введен. А здесь такого нет, поэтому здесь можно воспользоваться именно вот э, вкрутить подходя, в подходящий размер резьбу. Вот это вот утапливается и нажимает, и фильтр выводится из э, положения между кинопленкой и объективом. Все, вроде все рассказал по ней. Все, в общем, не забывайте выключать. Все, замок, чтобы вас случайно где-то в сумке не включился. Приходили мне пленки на проявку и были куски такие прям метровые. <coughs> Говорит, а я в рюкзак положил и, видимо, кнопку нажалась случайно там где-то и все. И в это положение тоже, off, чтобы у вас не садил экспонометр экспонатрическое устройство не садило у вас батарейки. Он, конечно, слабенький, но все равно садит. Все, всем до свидания. Если там что-то вопросы какие-то пишите.